Квартира 60 квадратных метров. Это студия, отдельная кухня-студия плюс отдельная спальня. Квартира продается, как вы видите, со всей мебелью. У нас здесь также есть хороший большой балкон. Выйти на балкон можно как с кухни, так и со спальни. Идемте со мной. Прекрасный вид из окна. В жилом комплексе также есть бассейны. Хорошая большая спальня. Идем посмотрим. Большая спальня, сразу же с мебелью, есть кровать, есть шкаф, есть все самое необходимое. Можно ее приобрести и жить прямо сейчас.